Посмотрите в мои глаза, попытайтесь меня понять. Я обычный дворовый пес, просто вынужден выживать жарким летом и в холода. Запах улицы стал родным, здесь кормушка, мусорный бак, ведь хозяйке я стал чужим. Посмотрите в мои глаза, я мечтаю дарить доброту, вам мурлыкать и руки лизать. Много надо для счастья коту, а на улице боль и подвал, и по ребрам пинки сапогом. Люди, я же вам так доверяла, но растаяла вера, как сон. Новые руки, новые люди, мы доброту никогда не забудем. Нас предавали, мы выживали, чтобы счастливыми стать.